Это изобретение. Раз. Название. У любой воды есть название, это, соответственно, товарный знак. Это два. На семинаре специалисты Роспатента и ФИПС простым языком рассказывают о таких объектах интеллектуальной собственности, как географическое указание и наименование места происхождения товара. Участникам семинара объясняют, что если предприниматель своевременно не позаботился о регистрации принадлежащей ему собственности, то впоследствии он может столкнуться с большими проблемами и даже потерять бизнес. Открылся какой-то салон красоты или ресторан модный, новый, но они взяли и забыли зарегистрировать свой товарный знак. Тогда патентный тролль регистрирует этот товарный знак на себя и потом начинает предъявлять претензии с очень неплохими суммами за якобы незаконное использование этой интеллектуальной собственности. Поэтому здесь очень важна культура для предпринимателей. Начали бизнес, зарегистрируйте свой товарный знак. Данное мероприятие дало положительные плоды для собравшихся. Любой бизнес, особенно начинающий, стремится завоевать новые рынки, перейти с регионального на федеральный, а потом на международный уровень. Сегодняшнее мероприятие для нас, как ассоциация ремесленников, очень полезно, потому что в нашей команде 192 мастеров, и большинство из них под своим брендом производят продукцию. Сейчас-то у нас все нормально, все продается, налажено, но в будущем, если мы не зарегистрируем свою интеллектуальную собственность, это может вызвать проблемы. Мелькает плагиатство, которое вот действительно наши модели уже переняли, другие студии, которые тоже производили одежду вот с нашими узорами. То есть, конечно, они узнаваемые, для нас это узнаваемо вполне, мы понимаем, что здесь идет вот процесс подворовывания такой. Чтобы этого не случилось, как раз-таки мы вот уже в процессе, так скажем, что мы сейчас регистрируем нашу торговую марку. Организатор встречи Министерство экономического развития Ингушетии при содействии сенатора Микаила Илезова. Цель обучения – помочь местным предпринимателям создать и развить свой бренд, что в итоге положительно скажется на пополнении регионального бюджета. Простым языком объяснят нашим товаропроизводителям, органам исполнительной власти, местным производителям о том, как эту процедуру проводить, какие на сегодняшний день действующие госпошлины, как эту заявку формировать, как эту заявку подать. Все, скажем так, этапы, с которыми они столкнутся, они смогут уже спикерам непосредственно задать все их интересующие вопросы и получить исчерпывающие ответы. Проведение семинара призвано содействовать росту благосостояния производителей уникальных отечественных товаров, развить территориальные бренды, которые станут важным источником пополнения региональных бюджетов. Мадина Богатырева, Акрам Адасхоев, Магаз 24.